something. Yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah. That's right. Let's go. Yeah, when you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt. You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad, and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you wanted to be. I feel right, and I'm proud, hype, and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all other haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Then all you really need is hope. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no? I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up, never loses to a foe. I'm the one that can show to myself I could go. All the way to the top, can't stop me. I'm a soldier, always closer, till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward. Molder, never slower, good to know ya. Don't go make me drop my shoulder. You need to believe, you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe. It's in the mind that you feed. It's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Let's go. It's what you need when you're down, need when you're out. It's what you need when you're sad and when you feel left out. You feel an energy drought and then creeps out. But with a little bit of hope, you can figure it out. Let's go. Keep your head high, even when you're down inside. Through the pain you fight and through the painful nights, you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help. You can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine. Get back up to the grind and never lose sight of your mission. Be driven. This life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chance is now, so be something somehow. Don't let yourself down. That's right. Sometimes all we really need is hope. You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet I'm ostracized and traumatized by everything. I'm not alright, I'm lost inside. And anything I say, you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly, hand your boy the trophy. Patience is holy moly. I got him hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies. Just wanna rule the world, call me Mr. Steel Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a job. Yeah, coming out strong, I've been here for a long time. Started off online, finish off all time. They can call me crazy cause I rap like I got rabies. I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies. Like I'm Hector in my 80s, still I'm pushing up daisies. You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet, you don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet. I can taste it, I'm fading. Why am I still waiting? What are y'all debating? It's really irritating. Yeah.
Так, ладно. В группе уже опубликовалось все равно. Так что всем привет. Так, что там по звуку? Потише сделать. Да, всем привет. И так как я болею, мальца, говорить я буду, наверное, мало. Еще меньше обычного. Да, доброе утро. Если что, на вопросы отвечать только с чата и все тому подобное. Far Cry 5. Сразу скажите, как по звуку, чего. Пойду я на среднем. Наверное. А, типа, кем играть? Я думал, Alien Isolation начался. С андроидами. За мужика пойдем. Монтана. Страна холмов и гор. Штат сокровищ. У Монтаны много названий. Для меня это дом. Мой родной край. Родной и безумно красивый. Потому здесь легко не заметить человеческую подлость. Добрый день, брат. Поймите, никто не воспринял их всерьез. Они другие. Фанатики. Секта. Натуральная секта, блин. Коллапс близок, дети мои. Сперва они купили все наши фермы. Потом радиостанцию. А напоследок прибрали к рукам сраную полицию. Они создали теократию. Прямо здесь. У нас под носом. Власти нас не спасут. Никто не спасет. Вообще Бог никто. Требует, чтобы мы спасли эти заблудшие души, хотят они того или нет. Все отказываются верить в то, что это секта. Люди напуганы. Одни захотят навредить нам. Другие разрушить все, что мы с вами создали. А третьи предать нас. Мы не знаем, на что он способен. Стой. Кто? Их лидер. Иосиф Сид. Для них он отец. Лишь глупцы не помогают проекту. Они не верят. Они слепы. Иосиф Кобзон. Глава. Это кто? Это кто? Статуя, это типа глава этот. Иногда лучше оставить все как есть. Секты. Да. Но закон един для всех, шериф. А это полиция, которая летит его установить, видимо. Ну, у нее и голос, конечно. Ему повезло, что меня нет. Если что, обязательно дайте мне знать. Прием. Понял тебя, отбой. Может, стоило взять с собой Нэнси, а не этого салагу. Сектанты бы обосрались. Брат. Кто такие эти эдемщики?
Эдемщики. Секта врата Эдема, поэтому Эдемщики, так их зовут местные. Пару лет назад казалось, что проблем от них не будет, но сейчас они вооружены. И рвут. Ни у кого не смотрел Far Cry. Ну, рад этому, наверное. Не знаю. В принципе, я мог вчера еще начать его стримить, как бы. Диспетчер. Если бы не уснул, наверное. Привет, Денис. Он будет в церкви, не отставай. Смотреть в оба. Их легко спугнуть. Залага, сюда. Вот почему я не вмешиваюсь. Тихо. А ну успокойтесь. Вас это не касается. Не вмешивайтесь. Почему я такой медленный? Они хотят, чтобы меня первым убили, что ли, или что? Остыньте, шериф. Про вас скоро в газетах напишут. Прилетели вчетвером на базу. Найс. Все хорошо. Очень умное решение. Вы чувствуете, да? Что мы приближаемся к краю пропасти. Что грядет час расплаты. Вот зачем нужен проект. Мы знаем, что случится дальше. Не надо никого арестовать. Они придут. Ну да. Чтобы забрать все, забрать оружие, забрать свободу, даже веру. Но мы им не позволим. Шериф, ну, еще рано. Марш. Не позволим их жадности, их безнравственности, их порочности одержать верх. Шериф, мы больше не будем страдать. Все, нахер. Иосиф Сид! У меня ордер на ваш арест. По обвинению в похищении с умыслом на причинение вреда. Живо выйдите вперед и держите руки перед собой. Нет. Вот они. Саранча в нашем саду. Они пришли за мной. Пришли, чтобы забрать меня у вас. Чтобы разрушить все, что мы строим. Спокойно, оружие сейчас ни к чему. Так, всем стоять. Пушки на землях! Всем стоять! Пушки на землю! Успокоились. Мы ждали этого момента. А это кто сзади там? Все. Все. Бог не позволит им забрать меня. Я видел, что Агнец снял первую печать и услышал... Пошли поджигать, что ли? Дверь. Иди и смотри. Почему нельзя скинуть на них ядерную бомбу?
Потому что по закону все делают они, видимо. И вот. У него же не подтвержденное обвинение. И ад следовал за ним. Салага, давай в наручники его. Бог защитит меня. Салага, браслеты на него. Разумнее всего просто уйти. Я не знаю, даю за концовку. Пошли. Вот эту скрытую ачивку, так что я не стал выбивать ее. Если правительство одобряет, тут неизвестно, кто... кто именно злодей. На самом деле людей-то много. И всех их убивать не самая удачная идея, я думаю. Ну, в итоге по игре нам придется это сделать, видимо. В полном. Мы тут сидим, чилим. А, мы кверх ногами висим. Окей. Сказал, что Бог не даст меня забрать. Прошу, скажите, что там случилось? Диспетчер. Ох, Боже. У нас все хорошо. Не надо никого звать. Да, отец. Храни тебя Бог. Она с ними заодно. Никто не придет на помощь. Отец спасен под сенью крыльев Господа. Все идет согласно плану Господа нашего. Я все еще с вами. Первая печать сломана. Коллапс начался. Мы возьмем все, что нужно. И сохраним, что имеем. Мы убьем всех, кто встанет у нас на пути. Они, весь Нигер, узрят истину. Нужно лететь отсюда. Да начнется жатва!
Но я думаю, у проповедников есть такая черта характера. Чтобы быть хорошим, надо уметь убеждать людей. Обожаю QTE здесь. Enter, enter. Где-то я такое видел уже. Не хватает вас, чтобы он кричал «беги, беги». А можно я побегу по земле? Зачем он плывет? Ветка. Девушку первую, наверное, потому что она самая близкая была. К выходу. Я нашел. Нашел Мэтью. Все плохо. Там же еще одного вытаскивали. Он мертв. Грешников нужно найти. Встретимся на лесопилке. Буду ждать там. Мне нужна помощь. Грешники могут быть где угодно. Вы слышите? На лесопилке неприятности. Помоги мне. А где палка моя? Господи, как в Condemned ты играешь, если кто помнит такую игру? В которой можно было драться всем чем угодно. А, это задание. Бежим. Игрок Крешник. Я думаю, не только игрок Крешник, вот эти вот все тоже Крешник. Нет места. Что там такое интересное у него? Для дробовика бы и привез. Кайф. Наверное, не буду я с ним перестреливаться. Тебя схватили. Пошли. Пошли. Давай. Проверь тут все. То есть ты ничего не проверил, когда заходил, да? Серьезно? О боже. Ничего себе. Твари. Мы посадим всю эту семейку. Всю семью. Долбаные психи! Мы выберемся отсюда. Но сначала нужно оружие. Держи. Так, делаем вот что. Там есть дорога. Едем по ней на северо-восток.
До Мизулы всего пара часов езды. А потом мы вернемся сюда с Национальной гвардией и уничтожим всех. Проверь в трейлер. Так. Иди, говорит, разберись. Не вижу никого, а все вижу. А это оттуда он стреляет вообще? Как ты там оказался? А им 3000 просто. Что за взрыв такой? Упс. А он сзади затр... Серьезно? Очень громко слышно. Сейчас прибавлю. Resident Evil, да, вот эта вот семейка, то что... Где настройки? Прибавим, наверное. Вот. Закрыто. Ты что творишь? Нужно убираться отсюда. Тогда я выйду-то, алло. А. Окей. Враги подсвечены, почему не знаю. Впереди! Берегись! Разберись! Ловите! Держи! Ты как там? Молодчина! Может, я Бэтмен? Мы вернемся, но надо быть осторожней. Не знаю, кому и верить. Чертова Нэнси! О, нет! О, нет! Дороги перекрыли! Мне надо было спасать негра, а тогда у меня это. Господи, нам не объехать! Короче, машина бы не подъехала с ним. Я думаю. Не истребить. А-а-а. Такой смерть. Да, давайте-то не уйдешь, конечно.
Здорово. Минус молоко. Дешевое. Не, не надо залезать в кусок. Почему у них пулемет? Походу зря я птичку да начал юзать. Сцена из Battlefield 4. Он уплыл? А, ну я уплыл, нормально. Доктор, ты ли это? Сейчас такой давно я стрелка не видел. Подсветку как напоминает? Ну да, читы поставил быстренько. Отсылка на этот, на фильм. Знаешь, что происходит? Смайлик этот. Они перекрыли дороги. Они оборвали провода. Они лишили долину связи с внешним миром. Я купил. Короче, мы все в полной жопе. Проклятый коллапс. Они верят, что грядет конец света. Они ждали его. Давно. Ждали того, кто придет, чтобы осуществить пророчество и развязать священную войну. Ну, у вас получилось. Какое пророчество, чего? Ох уж эти. Люди. Мне всего было бы... Хочешь все слить, но не буду. Да уж, давай не надо. А что, есть те, кто уже прошел ее? На ютубе где-нибудь? Те, наверное, есть спидранщики. По-моему, каждая часть так начинается с ножа, да? Что вторая, что третья. Ее надо сжечь. Там чистые вещи. Как переоденешься, приходи ко мне. Будем думать, как нам вылезти из этой жопы. Куда идти-то? Оу. Так вот оно все, да? Че не с головой? Или это нормально? Акинфеев ты или это?
прошел уйти без концовки. Ну ты, конечно. Хватает времени у тебя, хватает. Че мне... Так, не хочу что-то листать. Я здесь рандомно. Батя, дай рандом. А, тут рубашки, я понял. Камуфляжки не люблю, так что пусть это будет. Концовку один, да, я знаю, что я пропустил. Но я ее видел, в принципе, так что не очень интересно было. Не понимаю, зачем перчатки полные, типа, летом. Пусть вот эти мотки будут. Чисто реднек. Не работает рация, да? Давай, удачи. Письмо. Такое что-то. Еще одно письмо. Обвинение. Штучка уживальщиков. Это бункер какой-то, видимо, да? Судя по всему. Мэри! Веро! Что происходит? Эй! Боже, прием! Там выход, я понял. Эй, прием! Дач, слышишь? Это Рэй-Рэй. Что за хрень творится? Мы слышали выстрелы, а да? Подожди, вы во дворе... Что? Нарушение вот это я понимаю. За такое могут и десятку дать у нас. Сбор дождевой воды без соответствующего разрешения. Сектанты что-то удумали. Долго мы будем. Привет, Игорь. Псков. В общем, перезвони, как сможешь. И береги себя. Прием. Кто-нибудь? Я говорю. Прием. Мне интересно изучить локацию, что-то знаешь. Раз, два, раз, два. О, собачатина. А, ну это типа на каждого компромат, да? Лгуний манипулятор, ладно. А ты кто? Самый младший. Угу. В тюрьме кто-нибудь, кто меня слышит? Психологический эксперимент. Как обстановка? Прием! Прием! Готов к работе? Всегда готов. Я не успел толком... Только не в субботу. Все зовут меня Дач. Я пытался разобраться, что происходит. Мы в жопе. Мне удалось выяснить, что твои друзья живы. Как они могут быть живы? Их разделили. Каждого передали одного из членов семьи Иосифа. Ясно, что ты хочешь спасти их. Я тоже терял друзей. Но помощи ждать неоткуда. Когда все узнают, что здесь происходит, будет уже поздно.
Уверен, многие захотят сражаться против эдемщиков, только нужно показать им как. Мы организуем сопротивление. Для начала мы возьмем под свой контроль этот остров. Когда нам будет где развернуться, решим, что предпринять дальше. В сейфе лежит оружие и карта. Возьми их. Я свяжусь с тобой по рации, как разберешься. Как скажешь, брат. Береги себя. Вокруг полно святош. Придурки готовы отдать жизнь за своего лидера-психа. Ты брейкданс танцевал? Ой, выход здесь, как я и думал, да? Здесь. The fuck. Тут вот. Лопатку я все-таки возьму, наверное. Селектор оружия. Мать честная. Давай, удачи. А, ну рели бункер, да? Понятно. Куда идти-то? Это мне. Это Red Faction? Гириллу или как? Второй, уничтожай имущество святош, оно теперь повсюду. Черт, да даже на этом острове уже два их алтаря. Третий, помогай местным. Здесь полно тех, кто сражается с сектой по мере сил. Им пригодится твоя помощь. И последний, если тебе... Аванпосты, ебой. Так я по ним скучал. Мы дадим отпор сектантам. Нет, конечно. Ну ладно, хоть не вышки. У меня камеры по всему острову. Если где... что-то происходит, я это вижу. Пока что поезжай на юг и убей всех эдемщиков, которые попадутся тебе на глаза. Ну и поезжай. Тем, кому нужна помощь. Отбой. А чё мне поедут? Грешник, лучше выкладывай все, что знаешь. Отвечай! Помоги мне! Я уж думал, мне конец. Спасибо. Эти чокнутые фанаты. Так, стопэ. Тихо. Все собрал, да? Нормально. Эти чокнутые фанатики совсем взбесились. Рекомендую заглянуть в нычку выживальщиков возле лодочного сарая. Там должно найти что-то полезное для защиты. Отметь на карте. А, отметил. На самом деле карта не самая большая. Как бы. Я думаю, вот это вот не исследуется. Часть, угол. Как минимум. Здесь остальное все вода. Нельзя играть за правоверных. Я думаю, скрытая концовка это и есть игра за правоверных. Я туда хочу. Могу я залезть? А, это типа... Вышка это, пожарных? Не пойму только, что
Алтари. Так, как будто давно не мылись, еще и вооружены винтовками и дробовиками. Только что мимо проехал целый грузовик таких. Пожалуй, я... Черт возьми! Ну да, игра нормальная, оптимизирована. Сколько у меня FPS? 60? Это все высоко сглажено, типа максимально. Это не ультра, конечно, типа. Нормально. Запитать насос. Давайте запитаем. Да ты сорвал джекпот! Где-то тут тайник выживальщиков, в котором они нычат кучу полезного хлама. Попробуй попасть туда, снаряг-то пригодится. Да что ты говоришь? На самом деле игра больше напоминает Dying Light. Dying Light. Со всем вот этим обыском всего. Впрочем. Только зомби нет. Что там, вот откачало? Походу нет. А как? Покрыми игроками. Он палкой, он лопатой сделает. Сейчас бы видеть, что еще. Чё-то дыхалка-то у него похуже, чем у меня даже, да? Тут закрыто. Чё-то я пропустил в итоге? Да ладно. Я тупой, да? Ладно. Можно выключить фонарик? Как его выключить? Не так. Я все забрал. А, или мне прям туда надо? Все. Изи. Ой-ой-ой. Деньги целы у них. В золотых слитках они. Отвечаю.
где можно тратить деньги. Наверное, потом будет магазин с патронами, как обычно, и прочим. Хочешь проходить по стелсу или экшен? Как получится. Как я понял, здесь концовки не отличаются, типа, как ты проходишь. Он утонул. А как живут? Ты же не видишь меня. Бешеный, что ли? Промахнулся. Лук из крузиса. В крузисе поинтереснее лук бы. Метательное оружие. Молотов. А как уничтожить его? Кинуть молотов, да, туда? Скорее всего. Нет. А, все правильно. Твою мать. Слушай, я тут видел, как секта схватила какого-то парня у пристани. Если поможешь ему, может, он захочет составить тебе компанию. Опять этот парень. Надеюсь, это не тот, которого я спас. Это было бы обидно. А если я убью его? Упс. А им 3000 просто. Алексей показывает класс. Где стрела? А, вот, нашел. Умоляю, вытащи меня отсюда. Я думал, уже не спасусь. Спасибо за помощь. Про тайник рассказать. Я с тобой, я в тебя верю. Серьезно? Помощник, раз уж вас теперь двое, отправляй... Зачем автомат поменял на лук? Просто так? Типа автомат есть в каждой игре. Всех зверей надо пустить на мясо. Все равно мы... Иду, прикрой. Скоро у нас будет столько мяса. Задам им перцу. Автомат есть в каждой игре. Его не увидели. Что происходит? Как ты умер? Горю. А, он умер. Окей. Отлично поработали. После такой головомойки
святоши вряд ли вернутся. Пока вы там, осмотритесь. Может, есть выжившие. Да, нормально поработали. Здесь, видимо, второй стоял. Вот тут вот. И он выстрелил в бочки. Ну да. Вот такой вот он, парень. Значит, это конец. Что меня так кроет-то? Не туда эти стоят баллоны. Нехило умру, умру достойно. Сделай что-нибудь, что угодно. Что у нас тут? Деньги? Ускорители. Помоги, прошу. Еще один алтарь. Я чуть было не погиб, спасибо. Добавили игру Far Cry. Сейчас туда. Выберем. Секунду. Так, все, едем дальше, да? А, нет, здесь ящик. Окей. Так. Что я могу сделать-то? Ладно, важно. Пойдем на еще один алтарь. За фанатиков, по-моему, нельзя играть. Это же сюжетно ориентированная игра. На самом деле, единственное, что мне пока не нравится, это то, что экран сильно засветляется, когда переходишь из одной локации в другую. Ну, я так понимаю, здесь всего вот эта вот вся локация. Насколько я знаю, второго острова здесь нет. Хотя, может, есть. Но это самое начало. Часа два, наверное. Куда ты пошел? Плыву на вас, говноедов. Да что ты говоришь? А, все их было двое? Одного я застрелил. Окей. Так, ладно, что у нас дальше? Дальше что непонятно. Так.
Там что-то интересное, видимо, лежало. Нет места. О-о-о. А, то есть я мог зайти туда, в бункер. Интересно. Не, ну я как минимум аптечку использовал. Пока плыл. Что там за вышка? Так что здесь главный герой не такой, что Дэдпул прям. Такой мини-Дэдпул, я бы сказал. Так. Вот и вышечка, да? Давай, полезли. Ну, судя по всему, здесь вышки не такие интересные, как в третьем Far Cry. Потому что там все-таки элемент какой-то был исследования и прочего. Как залезть? Найс, у меня есть бинокль? По-моему, был же. Стройки. Ускорение. Бинокль. Z. Вот я продолжу. Вышки легче, чем третьим. Не знаю, куда мне надо. Полезу вниз. Физика разрушения? По-моему, здесь нет физики разрушения. Здесь есть взрывы, заранее заготовлены. Что у нас по карте? А это что такое? Привет, помощник. Не пытайся покинуть остров. В это время года туман очень густой. Ничего хорошего из этого не выйдет. Подожди, пока он рассеется. Да, конечно. Чего? Понял. Лопаты я копать не могу. Окей. Ля-ля-ля. Джек. Свалил, значит, кто-то. Не особо интересно. Двигай. Где я не был? Может, на карту мне? Чего? О, внизу! Как мне вниз попасть? Здесь вот?
По-моему, какой-то это самое. Обман какой-то здесь кроется. Ладно, не важно. Я все равно не знаю, как вниз попасть. Ой-ой-ой. Плюс-плюс. Это пранк. Промахнулся. Салют. Господи. Музон, конечно, клевый такой, да. А где они все? Не говорит, что это та самая радиовышка. Лэнс, даже не знаю, как тебе помочь. У Сидов нет никаких прав на станцию. Тем более земля принадлежит штату. Ты говоришь, их люди шарятся вокруг, делают замеры и все такое. Думаю, можно предъявить им, что они вторглись на чужие владения. Да, они чудные и неразговорчивые, но наверняка станут, если ты их припугнешь. Разве эти набожные сморчки могут быть опасны? Ну да, нет, конечно. Карта. Вот, вот это вот добавили нам, да? Область. Видимо. Привет, Роман. Ау. Что там все колотишь? Я не верю в удачу, но сейчас мне точно повезло. Все закрыто. Кредит новой инквизиции. Что? Ты из этих? Из сектантов. Да, это та же самая вышка. Да в рот тебе. Раньше я не мог ее включить, кстати говоря. Что в третий сюжет интереснее. Ну, думаю, здесь каждому свое. Смотря какая тематика нравится. Ну да, никто не заставляет забираться на вышки. Привет, Assassin's Creed.
Да какого? Ну и чего? Там хозяйничает Иаков, старший в семье Сидов. Иаков обучает сектантов и отлично справляется. Илай и его ополченцы пытаются давать отпор, но Иаков вот-вот прижмет их к ногтю. На юго-востоке отсюда река Хенбейн. Там правит Вера. Так, вот здесь скрит изгой. Не знаю, посмотрим, если она здесь есть на ПК, типа ее можно купить. То может и постримим как-нибудь. Че, ну я сюда бы хотел на самом деле. А, нет, мне сюда надо, да? Это ферма Рей-Рей. Бумер сходит с ума, я не знаю, что делать. Туман скоро рассеется, и сможем вытащить тебя с острова. Не дергайся, ждать осталось недолго. И прямо сейчас туман рассеется, да? Давай, Евгений, пока. Удачи. Освобождение городов похоже на игру Just Cause 3. Ну, я понял. Ай, началось. Сейчас, секунду. Катсцену посмотрим и... Все мы грешны. Поговорим. Каждый из нас. Вы, я. Это Рейнольдс? Познал. Это яд, что смущает разум. Но что, если можно освободиться? Что, если все, о чем вы мечтали, может стать явью? Что, если все преодолимо, если принять одну идею? Спастись от греха можно, сказав лишь одно слово. Чего? А это наше это. Да. Бабище. Я грешник. Да. Я хочу облегчить душу. Да. Меня нужно спасти. Если вы смотрите это, знаете, что вас избрали. Вас очистят. Вы покаетесь в грехах и получите искупление. Не бойтесь. Вам не нужно ничего делать. Мы придем сами. Вас ждут врата Эдема. Как он смотрел это? Как я это смотрел? На самом деле, освобождение этих островов мне больше напоминает... Это ферма Рей-Рей. Бумер сходит с ума, я не знаю, что делать. Этот самый, как его... Red Faction. Red Faction Гирилла. Там потому что тоже надо набирать сначала очки сопротивления и прочее. Заставляет вступать
попасть в секту. А если люди отказываются, ну, скажем, ничего хорошего их не ждет. И хуже всего дела обстоят в Фолсенде. Так что начни оттуда. А как мне это уничтожить? Вам говно идея, да? Нормально. В принципе, нормально. Но от вас два больше. На самом деле, намного больше. Где он отметил мне? Чего? Да то мне ответил. Там на самом деле она больше про религии и все такое, чем здесь. Как я его не убил? Куда ты стреляешь? А, вижу. Или не вижу? Понял. Все, все. Серьезно, там один он был? Сущность в виде гомик. Да, надо сказать только одно слово. Yes. Детонатор, друман, чего? Так. Взрывчатку привезли. Ладно. Ты чё? Ты чё? Тихо! Кис-кис-кис! Можно дверь закрыть? Да уйдят меня. Бешеные, что ли? Испытание пройдено. Какое испытание? Очко навыков чего? Какая сложная игра-то, боже. Так, чего у нас? Новый чего? Меню навыков. Ага. Какая моя самая любимая игра? Не знаю. Если честно, то очень... Сложный вопрос. Ну, кошка, наверное, возьмем. Потому что кошка это прикольно. Говорят, Мерл отправился на своем грузовике прямо к трейлерному парку у озера Сильвер. Этот парень на многое способен, но боюсь, он попадет в беду. Как рюкзак скрафтить? Интересный вопрос. Так, сейчас, секунду, посмотрим. Наряга, навыки, питание, сетевая. Видимо, никак пока. Возможно, это где-то здесь будет. Рыбалка. Добыча.
Возможно. Но не уверен, если честно. Привет, морковка. Пойдем сначала туда, потому что там ближе было, наверное, не знаю. Белохвостый олень. Что? Зачем вот эта штука? Чтобы просто залезть, понял. Так, у нас есть одна взрывчатка. Там опять что-то горит все. Ну это ванпост, да? Но как я это сделал? Неважно. Два очка навыков. Сейчас распределим их. Видимо, это не аванпост. Просто так. Все мы грешны. А это я видел уже. Сарали под ящики. Даже наш отец. Тут не отметилось. Так понял, это новый схрон, так сказать. Но не отметился на карте. Вообще двери закрыты все. Да, это Far Cry 5. Майнкрафт. Здесь можно, наверное, простым способом зайти, да? Нет. Ладно, хрен с ним с лутом, пойдем поговорим с мужиком. И уехали. Спасибо за помощь, дружище. Я Мерл. Мерл Брикс. Каждый день я жалею, что... 144 письма. Происки этих хитрых ублюдков. Черт, я знал, что так и... Но это выбор, конечно, этих лучших людей, конечно. Люди нуждаются в нашей защите. Если мы хотим отплатить святошам как следует, нам нужна жажда смерти. Мой пикап. Дело в том, что он в мастерской, которой завладели эти психи. Отправляйся в американские автомобили, а я позабочусь о местных. Когда вернешься, мы устроим этим говноедам разнос. Два километра, это серьезно?
Так. Наука выживать — это как страховаться. Ты вкладываешься в свое будущее. Карту. Озвучка шик. Ну, такая, да. Что это такое? Ладно, короче, неинтересно. Сетевая, видимо, игра. Давайте. В редактор уровней, который сделали. Нет, это не розыгрыш. Почему это должен быть розыгрыш? Торшерная креветка. Что? Что? Ладно, мне вас не понять явно. Да дай я посмотрю на знак. Я умер, видимо, да? Больная, что ли? Больно это. Вот. Неважно. А что тут такое было? Я, наверное, мог сесть в машину, да? Вы не думаете, у меня есть права? Отвечаю. Иди сюда. На помощь! Сектанты собирают, как дела у тебя? Собак в округе и отправляют куда-то на север. Я пытался предупредить Рей-Рей, но она не взяла трубку. Она так любит Бумера. Лишь бы ничего не... Вот и все. Вот и приехали. Привет, парень. Давай познакомимся. Да ты говорил уже. Привет, парень, говорит. Не долетело. Привет, говорит парень. Когда на ошибке? Не знаю, я не с этого. Не со Сталкер Планет. Смотри, не схлопочи пулю. Сектанты собирают всех собак в округе и отправляют куда-то на север. Я пыталась предупредить Рей-Рей, но она не взяла трубку. Ну да, это стелс. Любит Бумера, лишь бы ничего не случилось. Это фирма Рей-Рей.
Я понял, что это ферма Рэй-Рэй. Стелс-экшен. Кидаем гранаты в башни силосные. Вообще, насчет того, как на нашивке, могу сказать. Открываем ВК. Группы. Сталкер. Планет. Нашивки. Вечером 22 апреля. Нашивки. Люблю Ростелеком. Хорошо, что у меня не Ростелеком. На самом деле у меня был выбор. Либо Ростелеком, либо два других провайдера. Он присел. Я не виноват, что он меня не заметил. Что это такое? Дымы на Б положили. Где он? Ну и срать на тебя. Бежит, бежит такой. Ага, это мирный житель, типа. Окей. Так, как игруха называется? Far Cry 5 называется. Так. Ну, видимо, она не взяла пистолет. Да чё? Правило номер один. Кормить этих. Окей. Ну, видимо, тут нет никого уже. Масло. А, за нашим мальчиком. У неё сын. Допустим. Привет, Михаил. Проходить новенький, да просили нас в Дискорде пройти. По крайней мере, не пройти, хоть один стрим сделать по Far Cry. Кто с лучшей? Здорово. Как открыть тебя? Ты куда-то лезешь? Понял.
Либо я тупой. Ты чего? Где хп мои? Парень. Бешеный. А, вот она. Куда? Это этот мужик приехал, которому на письмо писал. Понял. Без мам, без пап накопил на бумер. И куда ты едешь? Специалисты. Угу. Через меню навыков. Окей. Специалисты бы до хера, да? Ладно. Так. Где это было меню? С навыками. Так. Собаку прокачаем. И все. Так, вот. Все, бабло на тебя потратил. Так, что по заданиям у нас? Фабрика. А ты можешь сидеть сзади? Да ты издеваешься. Иди отсюда. Ты можешь сидеть сзади? Иди сюда. А, сама на меня напала. Что ты там делаешь? Так. Иди за мной. На вон туда. Подъехали рофли на ютюбе, да? Я так понял. Пес помогает, да. Не знаю, вообще вот эта тема с собаками и помощниками и прочим. Чего? На самом деле уже понадоело. Крокодил. Может и есть. В реке где-нибудь.
срубишь денег. Многие ребята хорошо заплатят за мясо и шкуры. Прибрать к рукам судей. Так, магазин. Угу. Где магазин? Нет, ты магазин? Я не позволю. Сдается, ты бывалый боец. Небось, редко ходишь на охоту. Почему сквозь тебя кусты проходят? Такими темпами скоро ты будешь искать еду сам. По глазам вижу, что ты охотник. Славно. Боюсь, скоро тебе придется добывать пищу самому. Чертовы святоши. Все закатывают... Прикройте! Ты куда пошла-то? Что с ней не так? Ты серьезно? Их тут две. Иди сюда. Господи. Поторговал. Угу. Иди, говорит, поторгуй. Давай. Бабла срубишь. Целую кучу. Кайф. Не ходи ко мне даже. Да я вижу тебя, что ты крадешься. Ну иди, подходи с вами в магазин. Чаще всего, наоборот, они ко мне подходят с вами в магазин. Я все вижу. Как она? А, ты тоже магазин. Я спасал людей от исповедей Иоанна. Ужас, что там творится. Привет. Я нанял его. Плохой помощник. Лучше бы тебя нанял. Ты просто... На помощь! Здорово. У вышки ходит парень, который у всех спрашивает, что нужно сделать, чтобы стать американским героем. Я-то не в курсе, но, может, ты ему расскажешь? Внеси магаз. Нельзя вынести магаз, потому что... У меня был только дробовик в руке, видим. Да ты... Да отстал у меня уже, иди сюда. Кажется, я тебя знаю. Ублюдки Иоанна заняли всю долину. Берут себе все. Ладно, пойдем, собак. Я могу продать шкуру пумы, да, но есть... есть один вопрос интересный. Магазин мертвый. Он там лежит. Ее загрызла пума. К сожалению. А тогда продать я могу. Тут природа дерзкая, да, на самом деле это еще индиков мы не встретили. Что такое происходит? Чего? 1964
Нет, спасибо. Когда там оказался? Магазин они бестолковые? Ну да, видимо. Так оно и есть. Он не умер, серьезно? Хрен с тобой. Так, что у нас по заданиям? Побища какая-то, да? Возьмем машину, я думаю. Раз мы с собакой. Вон пост. Твою же. А, ну здесь машина моя, да? Понял. Идейки агрессивные, идейки смертельно опасные. Я бы так сказал. Чего? Ладно. Наша семья направляет статусы. Ага, и все, да, у меня? Закончилось. Прикинь, я последнюю стрелу выкину. Кого-то насилует? Видимо, кого-то. А у них пулемет еще был? Машинку подогнали. Против бати не попрешь, конечно. Сектанты снимали рельсы и тащили металл к себе в бункеры, чтобы укрепить их. Неплохо придумали, стоит взять с них пример. В общем, мы еще чуть ближе к моменту, когда сиды лягут в могилу. Поезда ни к чему, но так они и секте не достанутся. Здорово стоят.
Ладно. Так, магазин. Могу продать, наверное, сюда. Что у меня с текстурами? Что вот это такое? Бедная пума, господи. Привет, Иван. На самом деле у меня уже не утро. Скорее день. А, ну я могу, наверное, купить патроны себе еще. Карту тоже продавай. Не знаю, не хочу карту продавать. Вдруг пригодится. Еще одна башня, и у меня... Нету гранат, да? Что такое летит? Машина с пленниками. Ладно. Иди сюда. Серьезно. Ой, да ну и в жопу тебе. Что с ним случилось? Взорвался? Пожалуйста, помоги мне. Не буду. Спасибо. Ты спас мне жизнь. К собаке прошу. Она крутая псина. Так. Это опять где-то внизу, да? Вот это вот. Че, какой бронированный-то, а? Жесть какая-то. Вставляй карту, я уже почти всю игру прошу. Отобрала пушку. Иди сюда. Давай пойдем отсюда. Иди сюда. Да не ты!
больные. Ты что, бешеный, что ли, совсем? Что происходит в этой игре? Вставай, говорит, ты нормально все. Давай. Твою. Я убил его опять. Взорвусь. Метро взорвусь. Да хватит! Откуда столько кошек? Ну, такие вот они. Кошачьи. На самом деле, может, это заповедник какой? Кто такой? Все, все, все. Уйди. Ты все, не трогай меня. Прокачай псину, я не могу вам прокачать псину. У меня закрыто все. Чизбургер. Что? Это Legend of Zelda? Ой.
3 патрона, да? Плохо. Куда я иду? Зачем я иду? Что я здесь делаю вообще? По идее... Не то. Сюда можно что-то поставить, и сюда. Тут надо навыки открывать. Подойди, помощник. Я знаю, кто ты, помощник, и знаю, что ты делаешь. Я специальный агент Уиллис Хантли. Самый главный уже какое-то время следит за вратами Эдема. Мне дали задание разобраться с этой ситуацией. Но прыщавые умники в Лэнгли сказали мне, у нас, дескать, экономика участия, и прежде чем мы поможем тебе, ты должен сделать кое-что для нас. Так что, как в турецкой бане, ты потрешь спинку мне, я тебе. Простите, мой французский. Давай в машину, объясню по дороге. Я не могу машину, у меня собака. Нет, я не буду скунса убивать. Тем более он уже убежал куда-то. Я думаю, он бы сам меня убил. Автомат возьми. Я в отпуске объезжал все штаты, чтобы пробудить дух патриотизма, когда поступил звонок. Звонок. Меня сюда со специальным заданием прислал он сам. Боженька в штиблетах. Я даже когда это говорил, автомат. Я не хочу автомат. Мне нужно получить пленку, которая может скомпрометировать его. Успеваешь, нормально? Я его до одного из членов веселой семейки Иосифа. Он где-то спрятал эту пленку. А где выяснишь ты? Я его выманю, а твоя задача отследить его до тайника и вернуть мне пленку. Сделай это ради своей страны. А страна поможет тебе с сектантами. Пол Сен сильно пострадал, но там все равно лучше, чем в Питтсбурге. Приходилось бывать в Питтсбурге? И не надо. Чего? Что он несет? Так, нам на вышку. Классный тебе пес. Да, неплохой. Только где он? А вон. Нам надо здесь пройти, да, я так понял? От этих хиппи судного дня. Скунс убил бы, ну все возможно. Не, у меня не сейчас же будет медведик. Где там надо, что надо пройти? В горах помочь кому-то. Так, там новый тайник. Ты меня не видишь? Ты меня не видишь? Нет, не видишь. Убьем всех! Приготовились! Так, и чё? А, там еще один внизу. Дай пройду. Отлично, помощник. Встретимся на вышке. Почти. И для чего нет места? Что за игра?
патроны. Тайник, точно, тайник. Что с тайником у нас? Так, патрос к нашему тайнику. Внимание, постель мокрая. Повторяю, постель мокрая. Постель мокрая. Как ты попал на эту частоту? Нет времени объяснять, но твой бункер обнаружен. Поторопись. Черт, я в доме Бойда. Вышли вертолет, и я разберусь. Времени нет. Следуй за вертолетом к дому Бойда. Дай цели сесть, и они поведут тебя по дороге из желтого кирпича. Помни, как бы иронично это ни прозвучало, нужно обойтись без крови. Только слежка. Без команды не вмешивайся. Почему у тебя голос такой? Вовремя. Если есть костюм крыло, можешь следовать за ним, спрыгнув с вышки. А если нет, квадроцикл тоже подойдет. Шевелись. Сириус ли? Какой квадроцикл? А, вот этот квадроцикл. What? На цепочку. Уйдет, если дать ему палку. Шпионаж, вот что отличает нас от животных. Следим. Рентгеновское зрение нет, там подсвечиваются враги. Что не так-то? Так, все, залез. Ой-ой-ой-ой-ой. Иосиф нашел его и предложил убежище. Босс не будет плясать под дудку этого бородатого недоумка. Я не позволю. Туга, а куда ехать? Я уверен, я проехал уже больше половины локации. Так, помощник, пора применить палку. Устрани его, когда он сядет. Наша цель — физическая копия. Вероятно, видеокассета. Найди ее к моему приходу.
куда добежишь? А, можно было просто взорвать вот эту штуку. Ой-ой-ой. А тут закрыто будет, да? Летает. Чё только не летает. Копия этой записи. Воронина. И тут русские. Так, а птичку я могу скрафтить? Видимо, нет, да? Все еще закрыто. У меня тут наклюнулась рыбка покрупнее, так что на это лень тратить время. Да, в Америке сделка есть сделка, но это все-таки новая Америка. Знаю, ты на что-то рассчитывал, но так вышло. Вспомнилась тут бабуля мне всегда говорила. В одну руку Battlefield 1. В другую же. Удачи. Увидишь, что получится. А, скучаю по ней. Ну все, до встречи. Серьезно? А, ну мне бабло дал раскраску, окей. Допустим. Угу, где это я? В жопе мира где-то. А, я могу быстро переместиться. Прикол. Так, сюда прыгнем тогда. Пойдем тайник вскроем. Если меня, конечно, какая-нибудь пума не убьет сейчас. Найс. А, ну и там пума... Пума у него внутри в клетке. Я не буду тебя выпускать. Что там все взрывается такое? А-а-а. Вот оно что.
И как нам туда попасть? Никак, видимо, да? Так. По-моему, можно было с фермы спрыгнуть. Это будет проще сделать. По крайней мере, если не спрыгнем, то хотя бы откроем точку перемещения. Если я сгорю, я тебя кончу сам. Почти. Ты что, бешеный, что ли? Иди сюда. А, ну надо эту взорвать штуку. Вчера был траур. У меня же есть кошка. Разве не могу кошкой зацепиться? Привет, Сань. Что там такое про... Парень, бежим. Бежим. Не иди за мной. Умоляю. Не ходи. Иди сюда. Твою мать, собака. Кто там на вышке? Так, нам туда, видимо. Как сложно попасть в этот тайник-то. Распределить грешников.
Так, ладно, сейчас мы тайник возьмем и, наверное, на этом сегодня закончим с Far Cry. Детонатор. Так, это трос. Очень надеюсь, что да. Так. Едем дальше. А я могу перепрыгнуть? Надеюсь, что да. О-о-о. Собака пешком бежит все это время? Ты, ты больная, что ли? Тайник, кайф. Так. Броня, кайф. Как игра? Так. Мне кажется, здесь слишком много всего. Ну, то есть, смотря как нравится. Если нравятся большие открытые игры, то да, надо брать. Если нравятся больше такие, сюжетно ориентированные, то я думаю, подождать лучше. Потому что вот сколько мы играем? 2,5 часа, я прошел ничего. То есть обучение. И все, по сюжетке я дальше не продвинулся. Так что смотрите сами. Я тебе рекомендовать не могу. Для меня более-менее она. Можно здоровье увеличить. Так что смотрите. Если нравятся большие крупные игры, как Shadow of War и остальное все такое. Как финалка, которая тоже полна всего. То я думаю, надо брать. А если нет, то нет. Вообще сама формула Far Cry здесь слабше чувствуется, как по мне, чем в третьем Far Cry. Потому что это слишком крупная игра. И вот мы шли, сколько, 600 метров, у нас напали все. Начиная вот от них, заканчивая собаками, пумами и прочим. Так что это тоже негативно влияет, я думаю, на геймплей. Охота изготовления сумок. Но здесь вроде я не нашел сумки. Типа снаряга, вот она. Все.
Здесь больше нигде, по-моему, нету увеличения. И прокачка здесь сделана по-другому, то есть ты за ачивки получаешь очки навыков. Что тоже интереснее, чем ну, просто уровни набивать. Что логично. Отряд. Насчет отряда я не знаю. Типа отряд. Отряд и отряд. Особо не влияет. Так оптимизация у игры нормальная. Ничего не лагает. Вроде как. Выглядит красиво. Играется, правда. Не знаю, мне вот некоторые видеонастройки не понравились из-за того, что засвечивается игра, когда идешь из локации в локацию, например, из дома ты выходишь на улицу, у тебя засвечивается весь экран и все. Вот это мне не понравилось. И сама боевка. Слишком быстрая какая-то. Ну и враги. Это лишь мое мнение. Враги тупые, все. Все сами видели. Как они бегают перед тобой туда-сюда. И прочее. Ну, может, на харде это будет нормально. Потому что на среднем. В среднем они тупые. Где-то улучшал. Здесь они? Сумка с боеприпасами. А, ну это не то немного. Имеется в виду, наверное, вот сама вот эта вот сумка. А вот эти вот ты открываешь... А, сейчас скажу. Не на то нажал. Вот эти два слота. Вроде как. Это доп. Оружие открываешь. А, ну и вот. Аптечки. Вот здесь хотя бы крафтить не надо. Только очки тратишь. Так рано стримить вредно? Ну, наверное. У меня просто потом времени не будет. Я уйду. Собственно, я уже и заканчиваю. Так что да. Можно с друзьями играть, но у меня как бы нет друзей. И аркад. Я не знаю, что такое аркейд. Это, видимо, игра на отредакченных картах, которые можно создавать. Да, на этом все. Из Винвенс. Это уже, наверное, их проблема. На этом все. Всем спасибо, кто был. Увидимся в той же группе. Лайв, заходите, комментируйте. И делайте, что хотите. Всем пока.